Услышать радио двух столиц и начать новую жизнь. Ну что, добрый день, дорогие друзья. В студии Тукапел Сергей Нойков. У нас сегодня замечательный день, потому что давно у нас, вообще как бы не то, что давно, а людей из мира моды у нас, знаете, я, честно говоря, вот тут давно уже не помню, кто к нам приходил. Но дело не в том, что мы их не зовем. Дело в том, что, наверное, вот именно с этого интервью, которое сейчас пройдет у нас в прямом эфире, оно будет на двух языках. Сразу повторяю, вы слушаете Тукапел Радио, я в студии Эдуард Нойков, и у нас будет интервью на двух языках. Мне будет помогать Евгения Максаева. Добрый вечер. Правильно хоть фамилию-то произнес? Это, да? Правильно. И у нас сегодня в гостях человек, который возглавляет школу роскоши, моды и люкса, которая называется «Линк». И это месье Жером Пур. Bonjour. Bonjour. Добрый день, добрый вечер. Как я вам сказал, значит, у нас будет интервью на двух языках. Я буду говорить по-русски, Евгений будет мне помогать переводить с русского на французский и обратно. И мы стараемся, да, вот так вот как-то коммуникировать. У нас есть возможность вам, если у вас есть вопросы, задавать, присылая смс-ки, сейчас я сгоняю за телефон, на плюс 33 6 23 41 12 59. Еще раз записывайте. Плюс 33 6 23 41 12 59, или же я открою Skype Тукапел Радио, который называется Капиталиас 2, и также можете скидывать вопросы, которые вас будут интересовать. Мы будем задавать вопросы не только о моде, но и о том, что же все-таки Париж, мода, что такое L'Oréal, что такое LVMH, и как можно одеться хреново в Южной Америке для того, чтобы тебя на улице не застрелил полицейский. Это я сейчас шучу, конечно. Жером, Monsieur Jérôme, dites-moi, je commence en français. Dites-moi, я сейчас спрашиваю у него, что для него значит мода. Qu'est-ce que ça veut dire pour vous la mode? Tout d'abord, je voudrais remercier d'être sur une radio russe et vous dire combien la Russie est importante pour nous en France. Nous sommes très admiratifs de la Russie, de l'histoire de la Russie et de l'amitié qui existe entre la Russie et la France à tous les niveaux et au niveau de la mode. Добрый вечер. Прежде всего, я хотел бы поблагодарить Новикова Эдуарда, который пригласил меня на передачу. Я очень-очень рад быть здесь, причем, да, на первом радио, русском радио в Париже. Так как я работаю в мире моды, естественно, я понимаю, насколько русскоязычная публика любит моду, мир моды, мир люкс, мир роскоши. Мне очень приятно. У меня такой вопрос. Как вы считаете, кто у нас самый крутой модник в мире? Кто больше представляет моду, кто больше себя выпячивает наружу? Кто-то из всех, ну, скажем, кроме, французов тоже возьмем. Какая нация больше? J'ai juste une question. Quel acteur est le plus principal dans le monde de la mode actuellement? Le monde de la mode est un monde extrêmement riche, extrêmement varié, avec très multiculturel, où tous les pays du monde et toutes les nationalités sont représentées. La personne la plus icône en quelque sorte aujourd'hui, c'est bien sûr Karl Lagerfeld, qui est à la tête de la maison Chanel depuis des décennies. Конечно же, да, на сегодняшний день очень много актеров, то есть, естественно, да, очень сложно выбрать какого-то одного, но мне кажется, что, да, нужно выделить Карла Лагерфельда, который сейчас является, да, директором дома моды Chanel. Это он сейчас в Шанеле? А как же своя марка? Et pourquoi elle n'a pas créé sa propre marque? C'est une excellente question parce que dans le domaine de la mode, il y a les créatifs, les stylistes, les designers, des gens qui ont un talent artistique, mais souvent n'ont pas d'argent. Et il y a l'association d'une partie financière qui va aider ces talents à se développer. Да, естественно, очень много молодых дизайнеров, даже не очень молодых, а очень много актеров в мире моды, но, к сожалению, не все могут себе позволить, так скажем, раскрутить, да, какую-то свою марку.
Et par rapport à Monsieur Lagerfeld, je pense qu'il a suffisamment d'argent pour développer, par exemple, sa propre marque. Mais quand il a commencé, Karl était quelqu'un de très modeste. Quand Monsieur Armani, Giorgio Armani a commencé à travailler, il était très modeste. Pierre Cardin a commencé de façon très très modeste également. La plupart des stylistes sont des gens qui ont un talent artistique, mais ne sont pas des managers. Et le mieux, c'est l'association entre le talent, l'artiste, et le manager. Yves Saint-Laurent, Pierre Berger. Да, и, естественно, конечно, да, здесь стоит отметить такую вещь, что очень многие сейчас это знаменитые люди, но дизайнеры, модельеры, но когда они начинали свою профессию, да, свою карьеру в моде, естественно, у них не было достаточно средств для того, чтобы развить свою марку, и это, в принципе, нормально. Почему? Потому что у них больше идет упор на дизайн, на творение, нежели на то, как можно просто продвинуть, да, эту марку, свою марку, потому что это немножечко, да, другой аспект и другая компетенция, то есть надо ей тоже владеть. Ну да, то есть коммерция и рисунок — это разные вещи. Bien sûr, partie commerciale et tout ce qui est dessin, voilà, sont deux choses différentes. И какая нация сегодня больше, как по вашему мнению, нация, вот именно нация, русские, французы, итальянцы, американцы, кто круче в моде? Alors, ну, в смысле, на улице. Selon vous, les personnes de quelle origine sont les plus à la mode, plus en vogue actuellement? Ce sont des Américains, des Italiens, des Russes. Qu'est-ce qui s'habille le mieux? C'est très intéressant comme question parce que on ne se pose pas ce genre de questions dans le domaine de la mode en termes de nationalité ou de race ou de religion. Ce qui permet à des personnes de se développer, c'est d'exister dans une totale liberté d'expression, liberté de vie également, et également une situation de paix. C'est-à-dire que pour que le styliste, pour que la mode se développe, on ne peut pas être en situation de guerre. Donc dans les pays qui ont à la fois la liberté et la paix, eh bien le style et les modes se développent. Я не могу выделить какую-то определенную нацию, потому что это свобода выбора, когда мы одеваемся, да, это наше самовыражение. То есть в мире моды вообще мы не говорим о какой-то национальной идентичности в плане моды, в плане того, да, как мы одеваемся. И, естественно, да, мне кажется, что настоящий стиль, стиль и мода существует, когда есть свобода и право выбора. Ну, теперь давайте поговорим о вас. Et maintenant, on va parler un peu de vous. Вы изучали французскую, то есть вы получили образование в миссии в Тегеране. Это несколько... Vous avez été à Téhéran, vous avez suivi des études. Voilà. Grâce à votre, это благодаря вашим родителям или как вы туда попали вообще? Pourquoi vous êtes parti là-bas? C'est peut-être là, ce sont vos parents qui... Tout à fait, oui. Moi, je suis multiculturel et du côté de ma maman, nous sommes originaires du Val d'Aoste, le nord de l'Italie, le pays du Mont Blanc. Et du côté de mon père, c'est une famille qui a émigré de Russie, qui quittait la guerre et qui allait en Iran parce que l'Iran était un pays de paix. C'était l'un des rares pays à l'époque où il n'y avait pas la guerre. Et ils étaient dans l'élevage du caviar au bord de la mer Каспиenne. То есть, так как да, я прожил на перекрестке культур, то есть мои родители et votre père, il est de côté italien. Да, мой... Non, ma maman. Oui, c'est maman. Pardon. Le père du côté. Значит, моя мама, да, она из Италии, это больше, да, юг Италии, Монблан. Non, c'est pas le sud. Ouais, c'est le sud. C'est le sud d'Italie. C'est le pays du Mont Blanc, c'est toute la partie du Val d'Aoste et Chamonix côté français et Нет, à это côté север, suisse. да, это север Италии и Швейцария. И дальше папа, он уроженец России. C'est de Russie, oui, c'est ça. Absolument, des Russes qui ont émigré vers l'Iran. Да, и затем это русские, то есть семья эмигрировала в Иран. Il y a une communauté russe
en Iran également, arménienne également. Да, очень много армян, очень много русских именно в Тегеране, да, в Иране. Et c'est ça qui est important, ce que je veux terminer là-dessus, c'est que ce qui est important dans le luxe, c'est toujours de comprendre la multiculturalité. Et c'est ce qui donne la richesse de la création, c'est-à-dire l'inspiration internationale. Очень важная вещь, я хотела бы отметить в моде, это жить на перекрестке культур, то есть принимать разные культуры, и что, и в принципе, обогащает нас как личность и дает нам возможность творить, и мы творим, потому что, мы изучаем культуру разных стран. Смотря на то, что вы делали в своей жизни, у вас очень много различных было постов до того, как вы стали директором школы моды и люкса. Effectivement, oui, vous avez eu un grand parcours avant de devenir le directeur de Link Paris. Donc, vous avez une très belle expérience, très très riche. Oui, c'est-à-dire que j'ai travaillé dans un groupe qui a été le premier groupe mondial de luxe. C'est-à-dire que quand je l'ai rejoint, nous étions une trentaine de personnes et on croyait qu'il y avait véritablement une possibilité de faire un groupe mondial sur le luxe en France. C'est le milieu des années 1980. Да, это где-то, в 80-е годы я начала работать в группе, c'est L'Oréal ou LVMH? C'est LVMH, et c'est Bernard Arnault. Да, я начала работать в этой группе, и нас было не так много, и мы решили сделать работу совместную и распространять по всему миру. La richesse, si vous voulez, du groupe LVMH, ça a été le talent financier de Bernard Arnault, qui a su s'entourer de talents managériaux et artistiques, stylistiques, et de constituer ainsi un groupe de plus de 80 marques exceptionnelles. То есть изначально, была создана именно группа из ведущих мировых брендов, и затем уже я присоединился к этой группе, и очень был хороший менеджер, который смог развить по всему миру, и все это удалось. И таким образом вы стали даже руководителем Walt Disney в Европе. Et même, vous avez travaillé chez Disney. Oui, alors, non, c'est très intéressant parce que, évidemment, chez Disney, j'étais pas dans le parc ou l'amusement, j'étais dans les licences. Et en fait, le développement des licences est un développement très intéressant sur les 30 dernières années parce qu'il concerne évidemment toutes les marques et notamment les marques de mode qui se sont développées beaucoup sous forme de licences. Parce qu'on ne peut pas tout faire soi-même et que c'est beaucoup moins cher d'utiliser une licence pour développer une marque. В Walt Disney, я, конечно же, не занимался раскручиванием Микки Мауса. Я занимался лицензиями. То есть у меня был очень богатый опыт и... Естественно, очень полезно, был хороший опыт, богатый для того, чтобы затем уже работать в мире моды. Par exemple, je vous donne un exemple, Monsieur Armani Например, Armani. Il fait des vêtements, c'est un styliste, et il a développé toute la partie parfum cosmétique avec une licence avec le groupe L'Oréal. И, допустим, Armani, он развил именно то, что касается парфюмерии и косметики благодаря лицензиям L'Oréal. Voilà. Beaucoup de toutes les lunettes de soleil. Например, солнечные очки. Ce sont des licences en général de groupes italiens comme Luxottica. Это опять же лицензия. То есть, получается, Бернар Арно, в общем, является... То есть, он просто съел все марки и подмял их под себя. Я говорю о LVMH. Donc, c'est-à-dire que Bernard Arnault, il a mangé toutes les marques. C'est ça, c'est-à-dire que manger, il faut voir que beaucoup de ces marques étaient des petites maisons familiales. Да, изначально было много марок именно семейного бизнеса. Voilà, et à partir des années 60 et 70, и 60-е, 70-е годы, ces maisons ont voulu faire un développement international. Да, началось развитие уже на международном уровне. Et donc dans les années 80, ce développement est devenu très cher
И, естественно, в 80-е годы развить было уже достаточно дорогостоящее. Et beaucoup de ces maisons familiales, eh bien, étaient dirigées par quelqu'un qui devenait agi. И, естественно, затем уже маленькие вот эти марки подчинились одному менеджеру. Et donc, Monsieur Arnault a sauvé ces marques-là. Можно сказать, да, что он даже спас эти марки. L'exemple, c'est Monsieur Givenchy, Hubert de Givenchy, да, Givenchy, тоже пример очень qui a fait une très belle maison, qui était arrivé à un certain âge et qui a préféré vendre sa maison au groupe LVMH plutôt que de la laisser mourir. И тоже уже, да, в таком возрасте он тоже спас свой дом тем, что он просто его продал. У нас гость, который... или вечер, да, уже для кого-то вечер, для кого-то утро, Жером Пур, который нам расскажет о моде. И мы сейчас говорим о том, что же занимает, какое место занимает Россия, государство Лест, восточные государства, наверное, так правильно сказать, в мире моды. Bon, il y a une question. Quelle est la place de la Russie et plus de l'Europe de l'Est actuellement dans le monde du luxe? Du luxe. La Russie a une place très importante dans le luxe. Да, естественно, место России очень важно. Notamment pour les maisons françaises, parce que vous savez qu'il y a une histoire commune entre la Russie et la France. Да, естественно, прежде всего, да, это связано с общей историей, то есть у нас очень тесное прошлое между Россией и Францией. Il y a une admiration des cultures entre la France et la Russie. И, естественно, да, взаимопроникновение двух культур, как во Франции, так и в России. Et donc, naturellement, les pays de l'Est, et notamment la Russie, plus que les pays de l'Est, la Russie a une place tout à fait prépondérante pour les marques. Toutes les marques considèrent le marché russe comme un marché essentiel dans l'international. Да, естественно, на международной арене сейчас все марки люкса, французские марки не только, они очень заинтересованы в рынке России. То есть, да, на сегодняшний день очень большое количество покупателей, естественно, продукции люкс. И почему цены на продукцию, может быть, это не к вам вопрос, но так или иначе, почему цены на продукцию люксовых марок, да, в той же Москве намного выше, нежели чем, допустим, в Италии или в Париже? Une question intéressante, peut-être je m'adresse pas à vous, mais c'est juste voilà, ce qui m'intéresse, c'est de savoir pourquoi quand on achète un sac de marque à Moscou, ce sac va coûter beaucoup plus cher qu'en Italie ou en France, de la même marque. Oui, alors ça en fait c'est un problème qui existe depuis longtemps, qui est lié aux frais, les frais de transport, les frais de logistique et puis surtout les droits de douane, les taxes. Значит, это очень легко объясняется прежде всего тем, что нужно продукцию эту доставить, то есть здесь логистика и, естественно, таможня, то есть там тоже идет определенный процент. Vous avez en plus de cela, bien sûr, l'évolution des monnaies. Si l'euro devient cher, oui. Le produit devient encore plus cher dans la monnaie locale. Ну и, естественно, конечно же, да, если рубль падает, то понятно, что продукция люкс будет стоить намного дороже в России. Хорошо. Когда, допустим, мы приходим в магазин, и у нас часто есть коллекции, которые... о которых мы говорим, о которых нам говорят, что это новая коллекция, но у нас, получается, ее видеть было и в прошлом году, и в позапрошлом, то есть какие-то вот, как мезоны моды стараются вот так вот, как бы обмануть нас. Parfois, on est très surpris parce que quand on va acheter quelque chose dans une boutique de luxe et on voit que voilà, c'est marqué une nouvelle collection, mais ensuite on regarde et puis en fait on se rend compte que on a vu déjà ces modèles. On a l'impression voilà que les marques de luxe
Nudiste des bêtises. Non, en fait, ce qu'il y a, c'est que le concept de collection est un concept dans lequel le styliste va imaginer un nouvel art de vivre, une nouvelle image. Et dans cette collection, il peut y avoir des produits qui existaient auparavant. Ils sont mis en scène différemment. Естественно, да, вопрос очень такой тонкий, но это можно понять, потому что эти модели, вообще коллекция, понятие коллекции очень особенное. Почему? Потому что дизайнер творит. И, естественно, да, у него какие-то идеи возникли год назад, и они могут переплестись с дополнительными идеями, то есть можно что-то подобное увидеть второй раз. То есть это как бы выражение тоже творителя, модельера. Il faut voir qu'avant, vous aviez 2 collections par an, printemps-été, automne-hiver. Maintenant, vous avez une collection tous les mois. Значит, если раньше было 2 коллекции, то есть коллекция зимняя и коллекция весенняя и осенняя, то сейчас можно увидеть, да, появление коллекции каждый месяц. Plus les collections privées, plus les collections capsules. Коллекции, то есть здесь очень сложно именно лимитировать на какой-то определенные идеи. То есть получается, что мы, по сути, мы не можем бежать за модой, потому что нет смысла. Donc, en ce cas-là, voilà, en fait, c'est pas la peine de courir après la mode, parce que ça n'a pas de sens. Tout à fait, tout à fait. Да, я согласен. Il faut que chaque personne ait sa propre mode à elle. Да, каждый человек должен сам сотворить свою моду. Il y a 20 ans, il y a 30 ans, les gens voulaient ressembler à une femme parisienne. 20-30 лет назад все хотели быть похожими на парижанок. Aujourd'hui, les femmes et les hommes veulent être eux-mêmes. Donc да, сейчас все хотят быть самими собой. Ils veulent exprimer leur personnalité. Естественно, да, то, что очень важно, это даже, может быть, благодаря одежде, аксессуарам самовыразиться. Et c'est le cas de la femme parisienne ou de l'homme parisien. Ils s'habillent dans différentes marques, de différentes collections, et pas forcément une seule marque. Да, поэтому очень многие парижане, даже это можно видеть на сегодняшний день на улицах Парижа, одеваются не обязательно, да, из одной какой-то определенной коллекции или одного какого-то года или одного модельера, то есть это сочетание различных стилей, различных модельеров, различных лет создания данной модели. Что было 20 лет назад, и что такое понятие быть похожей на француженку? Что это? Définissez, c'est quoi être parisienne pour vous? À la parisienne, c'est une femme libre, une femme rebelle. Свободная женщина. То есть поэтому она носит теперь непонятно что и все время в кроссовках. Elle porte toujours des Converse avec le jean. Et elle s'habille dans la fast fashion, comme elle s'habille dans la couture, comme elle s'habille dans le prêt-à-porter. Voilà. Да, но она разная. То есть когда-то она одевается, то есть все зависит от случая, когда она одевается в кроссовки, в кеды и в джинсы, когда нужно выглядеть, это прêt-à-porter, это какие-то марки, то есть иногда это сочетаемое, несочетаемого. Et elle change de vêtements selon son humeur, selon son budget. Тоже, да, меняет одежду, стиль в зависимости от бюджета, от стиля, от настроения. Сегодня понятие одеваться как парижанка, оно существует до сих пор, или это уже все? Мы видим только одни джинсы и спортивные костюмы. Mais aujourd'hui, actuellement, est-ce que cette image à la parisienne, ça existe toujours, ou on ne voit que des jeans, des baskets, des... Non, je pense qu'il y a une femme libérée mondiale aujourd'hui qui existe, qui est une femme active, qui travaille à New York, à Paris, à Milan, à Tokyo, à Moscou. Et c'est une femme éduquée, libre, intelligente. Elle n'est pas forcément liée à un endroit géographique donné. C'est plus une catégorie. То есть мы сейчас, да, затрагиваем тему плюс mondialisation, глобализация. То есть сейчас сегодняшняя
сегодняшняя женщина – это женщина свободная, которая работает сегодня в Париже, завтра в Нью-Йорке, послезавтра едет в Милан в командировку. То есть это женщина непредсказуемая, это женщина свободная, независимая, и, в принципе, да, очень сложно сейчас вернуться вот к femme parisienne, к парижанке, той, которая, да, была 20-30 лет назад, но, опять же, она может быть. К вопросу о Милане. А почему итальянки одеваются круче, чем француженки? Bonne question. Pourquoi les Italiennes s'habillent mieux que les Françaises? Ah, mais les Italiennes, elles ont un art de vivre. Да, но у них de vivre. Есть что-то, то есть у них есть свой стиль и плюс, ну, то есть свой какой-то взгляд, свой шарм. Умение жить, умение наслаждаться жизнью. Мы продолжаем нашу беседу. У нас сегодня в гостях Жером Пур. Это тот человек, который прошел от Микки Мауса к Лореалю, LVMH и, конечно же, оказался между фэшоном EDR и школой моды и люксом. Он смеется, да, говорит, что не понимает. Я думаю, что понимает, какие русские корни у человека. Давайте теперь поговорим о вашей школе. О вашей школе и что же эта школа... Что на самом деле, что такое школа моды и люкса? Maintenant, on va parler de votre école. Et pour vous, qu'est-ce que c'est, voilà, en général, qu'est-ce que c'est une école de mode, de luxe? C'est quoi? Justement, on a créé une école qui s'appelle Link, qui fait le lien entre les marques de luxe et puis les cultures et les pays extérieurs. Et l'idée, c'est véritablement de faire une marque, une école qui est créée par les marques, pour les marques. Наша школа была создана благодаря тому, что нужен было... Pardon. Был запрос, да, со стороны брендов, и затем уже наша школа, да, была создана, так скажем, отчасти мировыми брендами и для мировых брендов. И, естественно, да, мы находимся на перекрестке культур, то есть наша школа, Link, да, опять же, связь, это связь между школой, между образованием и также между марками и между другими странами. То есть мы даем возможность иностранным студентам приезжать и погружаться в мир моды и люкса. Эта школа была создана на базе LVMH? Эта школа была... Est-ce que cette école a été créée aussi en partenariat avec LVMH? Oui, tout à fait. L'idée est de créer une école pour former aux métiers que les marques ont besoin. Donc l'idée n'est pas du tout, comme le font les autres écoles, de maquiller des programmes en mettant luxe et en mettant des frais de scolarité plus élevés. C'est pas du tout l'idée. Nous avons rencontré les entreprises du luxe, les marques, on a travaillé avec eux un programme et on a développé ce programme pour les étudiants. То есть вообще родилась идея. Мы изначально встретились с профессионалами ведущих мировых марок моды и люкса в Париже, которые нам просто сообщили, что да, есть потребность, есть большая потребность в том, чтобы дальше молодые ребята, молодые дизайнеры смогли научиться не только тому, что, да, творить, создавать, но и также другим профессиям, да, в этой сфере, в сфере моды и люкса. То есть получается, что вы сделали школу, то есть вы учите молодых дизайнеров, ну, может быть, да, продавцов, менеджеров, то есть целый комплекс. C'est-à-dire, voilà, que les spécialités de l'école, c'est plus lié à la vente, au management et au marketing. Donc, c'est en fait, c'est un grand parcours. Oui, c'est ça. Le parcours est essentiellement un parcours managérial. Да, и в основном мы
видим, да, перед собой больше цель управленческую, то есть управление. Mais à côté du parcours managérial, nous avons beaucoup d'ateliers également qui ont pour but de développer la culture du luxe. И плюс, естественно, да, параллельно обучению на основном курсе у нас очень много мастер-классов, которые помогают студентам лучше понять мир люкс. La culture, c'est par exemple. И плюс культуру, конечно. La culture, c'est par exemple comprendre le cristal en visitant Baccarat. Например, да, наши студенты посещали Баккара, дом-музей Баккара, для того, чтобы понять кристаллы, то есть увидеть своими глазами модели. La culture, c'est par exemple comprendre le vin et le champagne. Да, и плюс понять, что же такое, да, настоящее шампанское или хорошее. Дорогое вино. Вы учите, как можно понимать вкус вина по отношению с шампанским. С закрытыми глазами человек может найти ту или иную marque того же вина. Sommelier, c'est-à-dire que vous formez également des sommeliers, c'est-à-dire que l'étudiant ensuite pourra reconnaître un bon champagne. C'est ça, c'est-à-dire que nous avons des ateliers avec des sommeliers qui apprennent à découvrir les cépages, les terroirs, et ensuite nous allons dans les caves visiter en Champagne. Да, и естественно, то есть мы работаем с известными, да, сомелье, которые помогают студентам именно почувствовать вкус дорогого настоящего вина и затем, да, продегустировать, уметь даже отличать, может быть, год вина. La culture, c'est aussi, par exemple, aller découvrir les ateliers de fabrication Chanel, où on voit les ouvrières broder. Да, и, например, тоже понять культуру – это своими глазами увидеть настоящее ателье Chanel и посмотреть, да, как происходит процесс именно создания модели, в основном вышивки. Le luxe, c'est une culture des métiers, des savoir-faire. Ce sont des gens très simples, mais qui ont eu un savoir-faire exceptionnel. То есть профессионалы мира моды и люкса – это люди, на самом деле, достаточно простые, но которые обладают каким-то уникальным, чем-то уникальным, то есть они чувствуют модели, они чувствуют дорогие вещи. И знают, как их делать. То есть получается, что вы стараетесь научить, может быть, как бы окунув в атмосферу производства, таким образом вы стараетесь научить профессионалов директорского состава, чтобы те знали с низов, как это делается, как забить гвоздь в ботинок. En fait, l'avantage aussi de l'école, c'est de former des professionnels qui vont manager, bien sûr, mais qui vont aussi comprendre comment ça se fait, je veux dire, voilà, la création, parce que ça, c'est important aussi. Absolument. Да, конечно. On associe la théorie, la pratique. Мы совмещаем как теорию с практикой, то есть это очень важно. Et on accorde une grande importance aux langues. Il est très important de parler français, de parler anglais, de parler russe et éventuellement d'avoir une quatrième langue, si possible asiatique. И, естественно, мы уделяем огромное влияние языковому аспекту, то есть наши студенты имеют возможность изучать не только английский, опять же, ориентированный на сферу моды и люкс, но также и испанский, итальянский, русский, и что, да, на сегодняшний день очень важно, это изучение одного из азиатских языков. Так получается, что сейчас, чтобы пойти куда-то работать в сферу люкса, то есть не в сферу моды даже, не просто продавать прет-а-порте, а продавать какие-нибудь, там, не знаю, Сваровский или еще что-нибудь из мира люкса, значит, нужно пойти и выучить китайский. C'est-à-dire qu'aujourd'hui, par exemple, pour vendre un produit de luxe, ça peut être n'importe quelle marque, il faut bien maîtriser le chinois. Pas forcément le chinois, mais il faut avoir une grande connaissance linguistique, parce que avec la connaissance des langues, vous connaissez les cultures et les civilisations.
Не обязательно, да, ограничиваться китайским языком. Что важно, это знать языки, но больше даже культурные аспекты будущих клиентов. Естественно, в продаже это очень-очень важно. C'est-à-dire que vous pouvez apprendre le luxe en anglais, mais parler français, ça vous apporte la compréhension de la culture française. Естественно, да, вы можете также осуществлять продажи люксовых продуктов на английском языке, но если вы знаете французский язык, то вас это культурно обогащает и плюс помогает тоже глубже узнать сам продукт, культуру Франции, как это все создавалось. Теперь такой вопрос, такой более важный, наверное, для всех, кто слушает или кто собирается вообще приехать в школу. Сколько стоит обучение в год? И как можно стать великим профессионалом в люксовой сфере? За сколько денег можно стать... Bon, là, on parle du côté financier. Oui. Edouard pose une question concernant les tarifs à l'école. Oui, alors les tarifs, on a essayé de les faire les plus adaptés possibles et en fait l'école est quasiment gratuite. C'est-à-dire que les cours sont organisés sur 6 mois et ensuite vous avez 6 mois d'activité en entreprise où vous êtes payé. Что очень интересно, это... Во-первых, да, мы постарались даже изначально как можно лучше адаптировать стоимость обучения, да, под бюджет родителей, которые, да, будут оплачивать обучение своих детей. Но плюс во Франции обучение практически получается бесплатным. Почему? Потому что обучение разделено на семестры, и если это 1, 2, 3 год, то один определенный первый семестр обучения происходит в школе, а затем профессиональная практика, которая также оплачиваемая, и в чем тоже, да, большой плюс, это наши партнеры, которые, естественно, да, могут помочь в поиске профессиональной практики, стажировки. On propose aussi, il faut le dire, la possibilité de faire un bachelor qui est un diplôme en 3 ans. Nous proposons de le faire en 2 ans. И, например, да, наша программа бакалавриат, мы предлагаем также тем, у кого уже был какой-то опыт работы в сфере моды и люкс, пройти 2 года за 1 год. Et nos diplômes sont reconnus par l'État. И, естественно, наши дипломы являются дипломами государственного образца. Какие критерии надо, то есть что надо иметь в своей голове для того, чтобы поступить в школу? Вот, допустим, и какое ограничение по возрасту? Est-ce que vous avez des limites d'âge? Alors, pour le bachelor, on recommande plutôt évidemment à des jeunes qui ont un niveau à peu près baccalauréat. Что касается бакалавриата, это, да, если мы сравниваем систему образования с российской, то это, скорее всего, после окончания школы. Pour le programme master, nous prenons des gens qui ont le niveau bachelor, c'est-à-dire bac plus 3. И что касается программы MBA, то это после 3-го курса, после нашего бакалавриата. Voilà, il y a aussi des gens, évidemment, qui sont plus âgés, plus matures, qui ont déjà travaillé et qui souhaitent changer du secteur d'activité pour aller vers le luxe. Bien sûr, ils sont les bienvenus et on peut leur proposer des programmes intensifs qui leur permettent d'avoir un bachelor en 2 ans ou un MBA en 1 an, ce qui est beaucoup plus pratique pour eux, pour se reconvertir. Естественно, да, возрастных ограничений, можно сказать, что нету, потому что если мы берем программу мастера, то есть MBA, то мы прежде всего обращаемся к профессионалам, у которых уже был какой-то опыт работы, и по их желанию мы можем сделать также год обучения вместо 2, то есть это будет 2 года MBA за 1 год. Et il y avait une autre question concernant, la base, est-ce qu'il faut avoir quelque chose exceptionnel dans la tête, voilà. Dans la tête. Alors, pour entrer dans cette école? Ça, c'est une très bonne question parce qu'effectivement, nous faisons une sélection
il faut avoir une première qualité qui est la curiosité. Прежде всего, естественно, да, у нас достаточно строгий отбор. Прежде всего, мы обращаем внимание на такой аспект, как любознательность. La deuxième qualité, c'est effectivement l'ouverture d'esprit. Второе, это открытость, это умение, да, принимать различные культуры. Et la troisième qualité, c'est bien sûr d'être motivé, c'est-à-dire d'avoir un projet, de ne pas venir pour découvrir juste le luxe, mais également d'avoir un projet derrière pour créer une entreprise ou développer un projet personnel. Третий критерий – это, естественно, желание уже открыть какое-то свое дело, то есть когда уже есть мотивация и уже определен профессиональный проект. То есть в какой сфере, да, вы хотели бы работать, то есть у вас уже должны быть какие-то определенные идеи, почему вы поступаете в эту школу и что будет после школы. Еще такой вопрос. У вас, я так вижу, что вы работаете вместе со школой моды и дизайна с Франсуаз Конт. Что это за школа? Что это такое? Et également, voilà, je vois que vous travaillez, vous collaborez avec Collège de Paris et une école de design à Françoise Comte. Absolument, parce que il y a également des jeunes ou des personnes qui veulent apprendre le stylisme, le design. Et pour cela, nous avons un partenariat avec une école exceptionnelle qui est l'école Françoise Comte, qui est à Paris, qui fait partie d'un groupe qui s'appelle Collège de Paris, avec qui nous sommes en partenariat très étroit et qui offre une formation pour le stylisme, le design dans le domaine de la mode. Мы очень тесно работаем с группой Collège de Paris и с школой, да, моды и дизайна Françoise Comte. В этой школе специальность немножечко отличается. Почему? Потому что это больше ориентировано на молодых дизайнеров. То есть это больше создание, это больше моделизм, это больше стиль. Школа Link — это больше управление et management. Ce qui est intéressant, c'est qu'une personne peut faire un double diplôme, Françoise Comte pour le stylisme et Link pour le management, ce qui est très intéressant pour le travail ensuite. И для карьеры, для будущей было бы очень интересно и очень здорово именно получить двойной диплом. То есть у нас такая возможность тоже есть. Вы сначала учитесь дизайну, моде, а потом изучаете управление, менеджмент, и потом, естественно, есть возможность найти очень хороший пост у ведущих мировых брендов. Классно. И такой последний вопрос по сюжету школы. Какое количество русских учится в школе? Et une autre question. Alors, est-ce que vous avez beaucoup d'étudiants russes à l'école? Alors, nous avons quelques étudiants russes. C'est pas la première nationalité, mais c'est une nationalité très intéressante parce qu'ils sont en général plus artistiques et plus ouverts d'esprit. On a notamment une étudiante ukrainienne qui a fait un très beau parcours dans l'école et qui a tout de suite trouvé du travail chez Prada. C'est un bel exemple de réussite en très peu de temps. У нас несколько русскоязычных студентов. Могу, да, сейчас привести пример украинской студентки, которая закончила бакалавриат, 3-й курс, и сразу же за буквально, да, несколько месяцев смогла найти работу у бренда Prada. То есть для нас это тоже показатель успеха нашего обучения. Et nous avons par exemple, mais qui n'est pas russe, un étudiant coréen qui est passionné par le vin et qui développe toute une expertise sur le domaine du vin et du luxe et qui a un projet d'ouverture en Corée d'une entreprise spécialisée dans le vin. C'est des parcours exceptionnels, c'est passionnant. Et ça montre bien cette attirance internationale pour le luxe. C'est ce qui est très riche pour les étudiants chez Link.
И у нас еще есть один пример, он, правда, студент не русский, а из Южной Кореи, который сейчас на данный момент работает в Корее и стал сомелье, то есть он прекрасно разбирается в французских винах, шампанское, и для нас тоже очень интересно смотреть в дальнейшем трудоустройство, то есть как наши студенты после окончания, да, могут найти работу, в какой области, где они работают. То есть для нас это очень важно. Ну что, мы продолжаем. В заключении нашей беседы с Жером Пур мы поговорим, наверное, простенько, быстро о Париже и что значит купить дорого или дешево, и вообще где купить. On va parler des tarifs, des prix. Ça veut dire quoi? Cher ou pas cher ou c'est mieux aller où? Alors c'est une très bonne question parce que le luxe n'a pas pour ambition, pour objectif de vendre des produits chers. L'objectif, c'est de vendre des produits de qualité, des produits beaux, des produits artistiques. Когда мы говорим о продукции люкса, да, у нас, может быть, сразу возникает какая-то картинка, да, что это очень-очень дорого, но на самом деле больше, наверное, да, важнее аспект качества, когда мы говорим о продукции люкса, нежели аспект цены. Alors bien sûr, on attend, quand on achète un produit de luxe, on s'attend à un prix cher. Да, естественно, я уже сказала, прежде всего у нас первая ассоциация это дорого. Mais ce prix n'est pas du tout un élément fixe. C'est-à-dire que vous pouvez trouver le même article à un prix différent dans un autre réseau de vente, par exemple le duty free. Но дальше, да, цена может снижаться в зависимости от места, где вы покупаете. Например, да, в duty free можно увидеть. Ну, в duty free не так-то дешево. Mais duty free, ouais, c'est pas c'est arnaque. Gratuit. Non, mais après, vous avez beaucoup de jeunes stylistes, des gens qui créent des produits superbes et qui le font à des prix tout à fait abordables et raisonnables. Il faut aller dans les quartiers de la mode et du style, à Paris, dans le Marais. C'est là où on voit beaucoup de petites boutiques qui font des choses exceptionnelles à des prix tout à fait honnêtes et raisonnables. Дальше, да, не обязательно покупать, когда мы ищем качество, не обязательно покупать продукцию известных, самых известных, да, мировых брендов. Можно также и найти молодых дизайнеров, то есть там тоже, да, продукция будет отвечать качеству, и цена будет, естественно, снижена. И прогуляйтесь, да, по кварталу Маре, где достаточно много бутиков. Il faut voir aussi que le prix est souvent pas lié au produit lui-même, mais à la rareté. C'est-à-dire que dans le cas de certaines bouteilles de vin, il n'y en a quasiment plus. Donc le prix est très élevé parce que c'est un vin très ancien dont il ne reste que quelques bouteilles. И, конечно же, когда мы говорим о продукции люкс, это может быть вино или другие какие-то продукции. Естественно, да, мы говорим об исключительности этого продукта, то есть, допустим, вино, может быть, да, больше нет уже вина этого года с того же места, виноградника, естественно, цена повышается автоматически. То есть это продукт исключительный. Et dans la joaillerie, par exemple, chez Cartier, vous allez avoir des bagues, des pendentifs qui vont avoir des prix parce que la pierre est exceptionnelle. И ювелирные изделия Cartier, например, почему такие цены? Потому что мы говорим о драгоценных камнях, то есть, естественно, можно сказать, что, да, цена высокая из-за того, что это исключительный продукт, которого вы больше никогда не найдете. И кто устанавливает, допустим, возьмем две чашки. Одна из них называется люкс, вторая не люкс. Кто сказал, что это люкс? Et par exemple, là, on a deux tasses devant vous et on pose une question, pourquoi une tasse c'est une tasse de luxe et l'autre c'est pas luxe? Alors, la tasse qui est luxe sera celle qui vous transmet une émotion. Чашка люкс – это чашка, которая заставит вас что-то почувствовать. C'est pas forcément, это необъяснимо. Voilà, c'est pas forcément une histoire de logo ou de marque.
Мы даже не говорим о логотипе, о бренде, о marque. Ça peut être un objet qui va transmettre une émotion, une histoire, quelque chose qui va vous donner l'indication de la valeur du produit. Но дальше, да, мы говорим об истории, мы говорим о исключительности, именно это создает вот эту картинку, да, люкс, картинку исключительности. Et puis c'est très lié à votre culture. Vous pouvez trouver quelque chose de luxueux et quelqu'un d'une autre culture, brésilienne, africaine ou chinoise, ne trouvera pas que c'est du luxe. Donc vous voyez, c'est très varié. И также очень сложно, да, говорить, что именно это исключительная вещь, потому что для одной культуры это будет исключительная вещь, исключительная продукция, а для другой культуры это будет что-то непонятное и, естественно, да, восприниматься будет по-другому, поэтому мы и говорим о восприятии. C'est pour ça que les marques n'ont pas le même assortiment de produits dans les boutiques à travers le monde. И, естественно, да, именно поэтому во всем мире каждая марка старается адаптировать свою продукцию под рынок. То есть мы не создаем, да, те же самые модели для Японии, для Франции и для Южной Кореи или для Южной Америки. Et dans la mode, on va s'adapter bien sûr au climat. И, естественно, да, когда мы говорим о моде, то мы говорим и о климате. И размеры. И les tailles. Et les tailles, vous avez да, raison. И, конечно же, размеры. Bien sûr, le finlandais n'a pas les mêmes besoins que le chinois. Да, конечно, если мы сравним голландца и китайца. Plus besoin que chinois, parce que les doudounes et les manteaux en fourrure. Absolument. Mais il faut voir aussi que, par exemple, on parlait de Cartier. La panthère chez Cartier est un animal très important, hein. Bon, mais on peut adapter en faisant des dragons pour les Chinois. Дальше, да, когда мы говорим о Cartier, это, естественно, леопард, пантера, извините, да, это, конечно же, пантера, и, естественно, когда мы говорим о китайских потенциальных клиентов, то мы можем просто адаптировать и, изменив мотив, изменив что-то, какую-то деталь, это уже будут драконы. И в заключение нашей беседы хочу сказать вам огромное спасибо, что пришли и хотя бы каким-то образом нас окунули немножко в люкс. Теперь, что бы вы пожелали мужчинам и женщинам, которые хотят следовать каким-то aspectам люкса? Merci beaucoup d'être venu. Et également, la dernière question, vos conseils pour les hommes et pour les femmes du monde entier. Alors, qu'est-ce qu'ils doivent avoir pour s'approcher un peu du monde de luxe? Moi, je pense que pour les hommes comme pour les femmes d'ailleurs, puisque maintenant la mode devient beaucoup unisexe, il faut que les personnes expriment leur personnalité. Elles seront beaucoup plus belles qu'en voulant ressembler à quelqu'un. Для меня очень-очень важно это индивидуальность. То есть нужно, чтобы каждый человек смог показать свою индивидуальность, самовыразиться, и копировать кого-то — это не всегда хорошая идея. Et le luxe permet justement une explosion de matière, de couleurs. Когда мы, да, говорим о люксе, то там такой богатый выбор красок, материалов. То есть все необходимое для самовыражения. Donc soyez vous-même, ça sera le plus beau luxe. Будьте собой, и вы будете на волне люкс. Жером, огромное спасибо, что вы пришли. Спасибо за то, что рассказали нам о люксе. Merci beaucoup d'être venu. Теперь я четко знаю, что теперь нужно обязательно поиметь в гардеробе у себя все цвета радуги. Et maintenant, je sais que je dois avoir toute la palette de couleurs dans ma garde-robe. C'est bien. Et merci beaucoup à vous de m'avoir invité. Огромное спасибо тоже за приглашение. И, конечно же, дорогие друзья, если кто пропустил часть нашей беседы, вы можете отправиться потом завтра к нам на сайт, посмотреть в разделе «Архив» и послушать, что же все-таки является, что из собой представляет школа Link и что такое быть на
как на пике люкса, что ли. Огромное спасибо, дорогие друзья. Спасибо. В студии «Только без радио» был Жером Пур, Евгения Максаева, я Новиков. И слушайте нас